Теперь смотрите, у нас тема птиц. Обведите красным карандашом представителей зимующих птиц. Покажите мне, пожалуйста, какие птички у нас зимуют. Лиза. Это синица и свиристей. Замечательно. А какие улетают в теплые края? Оленька. Грач и ласточка. Правильно. Теперь смотрите, давайте еще раз задание. Обведите красным карандашом представителей зимующих птиц. Правильно. Так, выбираем цвет, выбираем граффити. Ой. Ничего страшного. Граффити. Не торопитесь. Цвет выбираем. Красный. Нажимаем, не бойся. Ничего страшного. Так, давайте красненький выбираем. И обводим тех, кто зимует у нас. Правильно, Лизонька. Обводи до конца, до конца, до конца. Теперь Поленька. Правильно. И нажимаем галочку и сохранить. Умница.